Я расскажу вам один рецепт, который нашел в старинной газете. Итак, нужно взять 3 лимона, вымыть, высушить и вместе с цедрой пропустить через мясорубку. Далее берем лимоны и заливаем их 3 литрами горячей кипяченой водой. Затем берем чеснок. Понадобится также 3 головки. Мелко измельчаем и добавляем к лимону с водой. И последний ингредиент. 3 ложки столовые меда. Добавляем, перемешиваем и все, снадобье готово. Но один момент. Нужно подождать 3 дня, покуда оно настоится. Итак, самый главный вопрос. Как его употреблять? Употреблять по 3 столовых ложки 3 раза в день. Настой очень лечебный, он прекрасно чистит изнутри. Улучшает кровообращение в тканях и органах.